На сцене команда КВН Кипиш. В Полтаве мы уже не первый раз, и нам безумно нравится ваш город, поэтому сегодня мы сделаем все возможное, чтобы пройти финал и приехать в него еще раз. Говори за себя. Вот лично я хочу войти в историю полтавского КВН, и я даже знаю, как. Не, ну а что, Порошенко тоже так начинал. Берешь пример с президента. Молодец. Смотри только, вот чтобы потом в Ростове не пришлось конфетки кидать, ладно? Так что соберись. Команда Каван Кипиш, а мы начинаем. Попадать в историю. Придурок. очень прохаванная студентка на экзамене. Владимир Викторович, это вы. Иванова, это что, Кока-Кола? Ну, я просто в очереди уже шестая стояла, поэтому решила, что нужно взять за пивон. Моя ты умница. А тем временем эстафета Ice Biking Challenge добралась и до Ватикана. Доброго дня, меня зовут отец Иоанн, я передаю эстафету Петру, Вильгельму и Илариону. У вас 24 часа. Ой, а кто это у нас такой большой стал? Сколько тебе уже? Четырнадцать. Совсем недавно восемь было. Друзья, как быстро растет доллар. А наша следующая миниатюра напоминает мне... Саш, Саш! Что? А я вот знаю, как нам попасть в историю полтавского КВН. Да, ну? Встречайте, наша землячка несравненная Елена Беркова. Вова, ты чё врешь? Это же не Беркова. Господи, я тебя умоляю, кто там помнит, как одета Елена Беркова выглядит? И вообще, нам нужен скандал. Поэтому я буду материться со сцены. Вот ты обалдел? Да не переживай, я просто скажу слово белье много раз. Вот смотри. Белье, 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 белье. Голос Давай к миниатюрам, пожалуйста. Right. Влюбленная пара на празднике. Дорогая, а смотри, что я тебе купил. Резерватив. С Днем защиты детей! Случай в ресторане. Александр, передайте, пожалуйста. А, передайте, пожалуйста, вон тому вот мужчине за сильным столиком, что он скотина мерзкая и урод поганый просто. И рожа у него мерзкая просто. Да я же жить не могла после того, как ты звали от меня с этой блондинкой тупорылой. Добился до своего стала и истерички. Что ты смотришь на меня? Глаза вылупил. Рот закрой, не смей ничего говорить. Не хочу слышать. Ни оправдания твоих, ни одного. Не хочу ни рожи твоей пока ни купить, и то же не хочу исчезнуть из моей жизни, блядь, А давайте я вам на чай оставлю. Дорогие друзья, сейчас в моду снова входит А, Не, ну сейчас я точно попадаю в историю. А и кого ты решил этим удивить? Не, ну а что, в Полтаве каждый день убивают клоуна за связку шариков? В смысле? Сейчас я пощузал эти прекрасные шарики, и они попадут вам прям в руки. И оставят в ваших сердцах все самое доброе и светлое. Молодец, Лоба. Молодец! Так красиво понаобещал, порассказывал, а по факту ничего не сделал. Не хочешь мэры Полтавы баллотироваться, нет? Давай, миниатюры! Ну а такое можно увидеть в любом городском парке. Итак, парк «Влюбленная пара». Боже, какая красота! Природа, какие листья, какой чудесный парк, все такое волшебное. Осень, такая золотая пора, вспоминаю Пушкина, все настолько прекрасно. Дорогой, ну иди уже скорее сюда, давай. Парк. Тебе нравится? Ага. Очень нравится. Я прям не знаю, как выразить свое восхищение. Может мне чихнуть еще раз? Дорогой, тебе что-то не нравится. Не, что ты. Мне все очень нравится. Вот мои друзья сейчас сидят в сауне с грустными лицами и думают, вот бы к Вовке в парк, дал в майках погулять. Любимый, замерзла. Не накручивай себя. Поехали домой. Не, мы никуда не поедем. Вот сейчас дождь вот пойдет, я еще хочу конкурс мокрых маечек выиграть. А в конце хотелось бы сказать. Мы считаем, что очень часто в историю попадают не совсем те люди, которые должны были. Вот давайте подумаем вместе. Вот мать Тереза спасла тысячи детей. Коррумпированный брат военкома Игорь спас миллионы детей. Илья Муромец победил змея Горыныча. Сергей Литвинцев дал подстрашник Джигурде. Сидхартха Гаутама Будда нашел путь к истине и повел за собой людей. Алкаш Валера нашел круглосуд на районе, и люди пошли за ним сами. Команда КВН Кипиш. Великие люди для своих родителей.